о, жарко, жарко, о, очень жарко. О, верблюд. Привет, птица. Вообще-то меня зовут Цесарка. Ты не мог бы меня подвести? Песок очень горячий. Посмотри, стоять не могу никак. О, да. Залезай на меня. О, спасибо. Готова? Да. Ты ушла далеко от дома. Да, я хочу быть первой, кто узнает, почему гора Тинга-Тинга сверкает. Ты храбрая. Гора очень далеко. Я храбрая птица и должна найти ответ, почему. Дальше я не пойду. Пустыня закончилась. О, спасибо, верблюд. Асанте. Удачи, цесарка. Будь осторожна. Хорошо. Очень храбрые. О, надо же. Не может этого быть. Это океан. Наверное, я свернула не туда. О, что это такое? Джамбо, незнакомка, я Китиха. Твой дом должно быть далеко. Ты потерялась? Да, я, кажется, заблудилась. Мне нужно попасть на высокую гору Тинга-Тинга. Ты храбрая. Да, я хочу быть первой, кто узнает, почему ее вершина так сверкает в лучах солнца. Я больше ее не вижу. Она никуда не делась. Ты ее не видишь, потому что она за облаками. О, спасибо, Китиха. Ты очень добрая. Пожалуйста. Будь осторожна, путь далекий. Хорошо. О, а что это за... У тебя очень умно. А, это... Это мой фонтан. Красиво. Но мне пора. Я вернулась на тропу. Теперь к вершине горы. Гора, свет. Вперед и вверх. Только представьте, я первая, кто узнает, почему вершина горы Тинга-Тинга сверкает. Как замечательно. Как холодно. Становится прохладно. Да. И жарко. О! Надо же! Жарко. Как красиво! Снег. Белый ковер! Не знаю, что это. Холодно, мокро свет. И мягко. Но что же это может быть? А? Вот почему вершина Тинга-Тинга сверкает. Из-за этой красивой белизны. Китиха,